Всем привет, друзья, с вами Семен. 28 апреля 2024. Еду на вокзал Новосибирск главный, и откуда мы с Валей двинемся в сторону Болотной. Давно мы там не были, даже меньше года. Ну и далее немножко раскатаем то, что вы подумали, чтобы добраться до очередного, ну конечно же, водопада. Не знаю, когда-нибудь попадутся ли мои видео Алексею Зырянову и смотрит ли он вообще YouTube. Но большое спасибо вам, Алексей, за ваш сайт. Мы продолжаем по нему двигаться. И так уж сложилось, что водопады — это самая распространенная достопримечательность НСО в итоге, а не Семен просто их выискивает. Знаете, вот это вот ощущение, когда ты чувствуешь, что ты что-то не взял, но ты не можешь понять, что. Так вот, я взял котелок. Я, конечно, очень молодец, что я его взял. Вот только как я собрался на нем кипятить воду, не совсем понятно. Потому что я не взял горелку, блин. Такой смотришь на меня в упор и становишься. Я думаю, интересно, на какого он тебя? сообразит или нет? Ни на что я никого не смотрел. Нет, ну ты прям, мне кажется, ты посмотрел. Нет, ничего, я тебя вообще ноль Вали видел просто. Окей. Нет никакой здесь вот такой проверки. Новосибирск Южный — самая безопасная станция на Здесь, планете. Я думаю, Просто прошел и все. это самая реальная электричка, поэтому всем все равно. А какая, а что, типа? Там мне вообще даже помогли, приоткрыли двери, подержали велосипед, пока я прохожу через рамку. Она хорошо оплачивается. Ну, лично им это полезно. Ну то есть ИБД стандартная получается. Им это просто приносит денежку. Вот и все. Их никто не уважает, никто их не любит, никто с ними не дружит. Надеюсь, у них нет семей, нет друзей. Но они сами выбрали этот путь. Таков путь. Да. Нам нужно быть первыми, понимаешь? Это что такое? Ну у тебя, конечно, суперспособность. В определенный момент ты не видишь препятствий абсолютно, только цель. Что, думаешь, нормально так? В принципе, абсолютно никому не мешаемся. Привет. Вале очень нравится чебурек. Но она не хочет об этом говорить, она стесняется. Ты показала мне правильный пальчик? Точно? О, подожди-ка, так у тебя тоже рок-брос. А я только сейчас это увидел. Так мы братья по року, получается, да? Думаю, что не так, блин? А это ветер сраный начался. Прикольно. Ветер. Он будет еще сильнее, да? Как ты, сковорода? Да я пока на ней особо не еду, сейчас подъем был. Это плохо. Ветерок такой мерзкий. Вообще плохо. Я про сковороду-то еще в самом видео еще не сказал, даже прикол. Куда-нибудь, где поспокойнее будет, выйдем, там скажу. Налево. Я поняла, это с той стороны, да? Да, Хорошо. говорят. Это не точно. Ладно. Если ты зайдешь в этот туалет, ты можешь приобрести магнитик с этим туалетом. Это сюда? Да. У Ладно. меня есть магнитик, я ходила за ним очень долго, их раскупают быстро. Извини, очень быстро разбираюсь. Лучше бы прямо ехали. Свернули чисто в направлении ветер в морду. Мне там больше нравилось. Мы чисто ветер в морду повернули. Ну а едем мы в село Корнилово, чтобы посмотреть, собственно говоря, на Корниловский водопад.
Происхождение неизвестно, но скорее всего искусственный. Интересная дорога. Ни разу здесь не был. Интересно она тем, что мы движемся все время вниз. Есть подозрение, что мы будем двигаться вниз до самого водопада, а потом будем отсюда выбираться вверх. Ну, не кайф ли? Там сейчас поворот будет. Опять уедет куда-нибудь туда. Тихо. Кстати, сейчас была табличка, что это охотничьи угодья. Это плохо, да? Не знаю, с одной стороны любопытно, с другой это может быть что-нибудь. Кабань. Бизнес? Да. Он двигается в сторону центра? Он двигается откашет вопрос. Ага. Он на подходе просто. Понятно. Всего-то десятку проехали. Это уже в прошлом сезоне было. Я не видел. За прошлым. Это Эйнл? Да, это Эйнл. На самом деле дорога жесткая. 13 километров, подъема 63. Это подъем значительно превышает километраж. Это значит, что это жесткая трасса. Если они коррелируют между собой, это уже жестко. А если больше, то тогда... Чем больше погода вызывает жопную боль. Печет ветер. Сейчас печет. Но разденешься, ветер дунет. Я думаю, надо бы еще рожу помазать от солнца. Погоду сгореть на раз-два. Я предпочитаю страдать. Я, наверное, на следующей стоянке поищу крем, если он есть нормально. Люб? Да, да. Вау, кусок шикарной дороги. Ветер все навстречу. Да. Я сильно рада. Опять вверх. Да что ж такое-то? Выехали, блин, на тестовый покат. Тестовый подъем. О. Что так? Дорога-то по кайфу, только вот погода так. Не, ну погода, конечно, тоже могла быть еще хуже. Да. Еще ночью. А так, я думал, что будет полностью грунт, а асфальт, и вообще движения нет, как бы. И мусор валяется Так весь. сегодня ездить привет по этому лету. О, не. Есть? Не, на самом деле, знаешь, вот что, у нас выбор, что ли, есть? У нас есть выбор, ехать или не ехать. Все остальное это не выбор. А воля Аллаха. Или Яхва. Нормально так, Алтай стайл просто. 21 километр, 132 метра подъемов. Вот тебе и да, чё сегодня полтинник, зато подъемы жесть. Уже 133, все как я люблю. Грунт! Так вот, приколы нашего городка. Ну или точнее приколы на линейной 29. Как я и говорил в прошлый раз, надо было поменять систему, потому что родную ушатал. И, собственно, через там пару дней после съемок предыдущего обзора мне она прилетела. И у моя система родная 34/46. И мне скидывают, значит, собственно, линейцы. На тебе, говорит, вот ссылка, вот твоя оригинальная система. Если что, можно ее заказать, если звезд не найдешь. Окей. Ну, в общем-то, звезд нигде не нашлось, ни у поставщиков, ни в магазинах. И я такой, ну ладно, закажу эту. Пришла посылка. Посылку забрал, приехал к ним, говорю, нате, меняйте все. Возвращаюсь, вижу вот эту сковородку. Понимаю, что это явно не 46. Оказалось, что они мне скинули 46/50. Сказали, это твоя, говорит, оригинальная. Ну, я, конечно, тоже им на слово поверил. И как бы на сайте было написано, что это ни хрена не 34/46, а 34/50. Но все закончилось в итоге благополучно. То что по ходу 50 это максимум, которая сюда могла влезть. И она, собственно, влезла. Плюсы, теперь по равнине и по легкому спуску можно разгоняться еще сильнее за счет такой огромной сковородки. Минусы это то, что они немножко как бы, ну, того, скажем так, перепутали. Ты, по-моему, перепутал. Но в итоге никто не пострадал, и это хорошо. Так что и там еще трос переключателя поменяли. Я вот в прошлый раз не помню, по-моему, все-таки они не меняли, либо они поменяли еще раз, я так этого и не понял. В общем, не важно. Так что теперь на полтиннике гоняем. А можно мне тоже? Ага.
дымок, еще газок. Блин, бесит. Повернись там вот так. На ладони, да. Ты там сейчас давай, давай. Полевые бури мы любим. Ну, кстати, да, чувствуется, что 42-е покрышки все-таки пободрее идут по грунту. Я не знаю, конечно, я мало пока покатался, но пока что ощущения такие. Не торопись. Стоять! Стоять! Нам налево! Не то чтобы я сильно сюда хотел на самом деле. Так, ну, не знаю, тут вообще можно ли ехать, или тут лучше пешком идти, может быть. Да, в мокрую погоду тут была бы жесть. Вы прибыли к месту назначения. Не, я что-то ехать не хочу. Мы приехали в Томск, посмотри. Чего? Мы в Томск приехали. В Томск? Да. Точно. Видишь, надпись? Да. Немножко примской вайб на самом деле. Пришли. Корниловский водопад. Ты осознаешь в целом, что мы пришли без каких-либо навигационных приключений? Пока да, это настораживает. Да.
Wildberries. Ну да, сейчас, короче, апрель, где-то в июле на ту сторону можно перейти. Сейчас, походу, без вариантов. Там холодно, наверное. Хотя... Ну да, холодно. Чего? Загадочная херня, видишь, стоит? Да беседка, что? А ну зачем она там такая высокая и странная? Не знаю. Зачем? Все ли какая-то крыша Там всё можно равно. обойти? Да чё фиг знает, мы вдоль реки будем Ну, идти. смотри, там щелку пишу. Щелку, видишь? Пиши. Там как лазят люди, я немножко насторожилась бы, типа, оставить. Ну, у них мопед. Ну, что? Я бы там рискнул вообще переехать, но боюсь, что там не очень хорошо Кажется, переезжать. снесет. На Бурановском там было проще, я там переезжал. Не, мне кажется, сейчас там течение достаточно мощное. Но, Короче, знаешь что, если ты будешь здесь, я схожу, попробую там обойти. Ну. Просто ради любопытства. ну я-то ж тогда тоже захочу. Ну, я скажу, тебе скажу, типа, получается у меня. Ну, в общем, на самом деле не самый зрелищный водопад из всех, что я снимал. В целом, само место прикольное для отдыха. Главное, опять же, не засирать, но с этим проблемы, как обычно. Вон, тапки валяются. Вот, сам он вообще однокаскадный, то есть всего лишь один у него основной поток, ствол, так сказать, и все. Опять же, не совсем понятно, настоящий он или искусственный, потому что выглядит как настоящий, но информации просто нет. Как правило, все водопады НСО это разрушенные ГЭС. Просто некоторые из них приобретают такую форму, что уже и непонятно, что когда-то они, собственно, были этими самыми ГЭСами. Стоять! Ты как тут оказалась? Я стою, глаза поднимаю, раз Валя. Я стоял там, опустил глаза, поднимаю, ты уже здесь. Как? Ты об меня обошла? Я обошла, не посмотрю, здесь вот так. Да я просто залипал. Что, нету прохода, да? Река, широка река. Надо похавать, да? Угу. Похавать. У Вали возникла идея объехать водопад с другого берега и там еще поснимать. Пока мы не знаем, насколько эта идея хороша. Шли дубль 2 с другой стороны.
Почему везде пакеты, блин? Повторяется примская история немножко. Сам водопад, типа, не самое шикарное зрелище, а вот место интересное. Ну да, прикольно. Потому что я понимаю, так тут две реки типа образуют вот это все дело. Там Ача, а там какая-то топкая, по-моему. Что-то да, и пакеты везде. Есть Авча, Я даже нашел, и- я нашел, короче, пустую банку из-под моего любимого без сахарного энергетика Вольт. И притом это не я оставил. Хорошо, что ты не оставляешь. Плохо, что она там в принципе есть. Да. Погода ухудшается, кстати. Ветер очень сильный. Я рада, что мы не на бревете. Вообще к вечеру было в прогнозе, что типа ветер больше, еще больше. Там есть такой типа маленький пирс. Можно там, короче, жопу посидеть чуть-чуть и поехать. Посидеть жопой. Да. Жопа. Чё? Эти люди уже с той стороны. Ну мы поменялись просто сменами и все. Блин, мусор только вот этот весь. Выдержит. Не уверен. И тонкий лед. Нас с ума сведет. Бегает. А. Кстати, там все усыпано заячьим щит. Да, я видела. Тут прям несколько везде. Ну все, выдвигаемся на электричку. Пожалуй, мы посмотрели здесь вообще все. Общий итог, как обычно, все. Место хорошее, но люди все засрали. Стула. Обратная дорога будет непростой, потому что ветер значительно усилился. Направо. Двигайтесь прямо. 8 километров. Включил приятную музыку, потому что ветрища жесть. Надо как-то развлечься. 37 километров, 300 метров подъемов. Прекрасно. Все равно жесткая трасса, короче. Так, Классическая вверх. не особо комфортно. Это лучше, чем сидеть и ждать идеальной погоды и не дождаться ее никогда. Просто жесть. В жаркую погоду еще деревья от солнца могут помогать. И то, ну да. Не, деревья это вообще пробка. Поэтому, как гласят таблички в Новосибирской и не только областях, берегите лес. Опять этот нездравый скрип начался. А, уже кончился. Ну, в принципе, такова жизнь 35-летних. То есть, типа, ой, какой-то скрип нездравый. А, уже кончилось все. Ну, кстати, в целом можно итоги небольшие подвести. В общем, 42-е покрышки мне пока что нравятся. Не то чтобы в скорости это сбавляет, но на грунте, на гравийке пока что я чувствую себя комфортно.
То есть прям проверку они будут проходить только когда уже будет какое-то большое путешествие, где будет много грунта и гравийки. Вот, но сегодня мне понравилось. Корниловский водопад красивый, сам по себе не особо сложный, с одним каскадом. Больше интересна сама местность. Еще главный вывод, как я уже говорил, ветер капец. Поселки подобного типа, это, короче, ты едешь где-то вообще непонятно где, а потом внезапно станция появляется. В Бугатаке примерно так же. Это новое здание, посмотри, налево. Возможно. Нифига себе. Ничего, спуск нормальный такой. А почему распогожилось, когда мы приехали уже? Вот есть, ням-ням есть. Да знаем мы. Чересчурный человеческий альтруизм, он настораживает. Ну, вообще да. Возможно, потому что большой город сделал нас что. Да. Тут есть второй вход. На моноколесе тоже можно. Потрясающее изобретение человечества. Нормальный правда. Хорошо, что Специальные места есть для велосипедов. Его недалеко ехать вам. Да мы тут поставим. Там неудобно, там вешать надо. Ну, я помогу. Не надо. Обода ломаются. Можно нам перестать к нам обращаться? Я уже вообще бешусь, просто капец. что правда, да, где-то, знаешь, на МГСе был анонс, что мы поедем, они все подготовили вам правда. Первый. Мы их видим, они в объекты в поле зрения. Это правда странно. Надеюсь, нам сейчас не будет по вопросу-ответа. Мы займем рот чипсами. Издалека, да? Чипсы заморские у нас какие-то. Лейс. Это не санкционочка случайно? Какую таблетку выберешь? Синюю или красную?